Персональна виставка творів Ніни Гаврилко відбулась в культурно-мистецькому центрі Дарницького району. Серед робіт були представлені батік, живопис, графіка, ескізи декорації та костюмів. Я хочу сказати, що в цьому році так зложилось, що це у мене чуть ли не четверта виставка. Була ще виставка на Красноармійській художники театру і кіно. И перед этим была посвящена 80-летию Дарнинского района, художников Дарнинского района. Это в этом зале. И сейчас 9 числа открывается выставка, посвященная Дню Художника, где будет представлена моя работа. Мне очень нравятся абстрактные работы, несмотря на то, что... Я художник в целом реалистического направления, но абстрактные работы дают такой колорит в живописи, необычный, как бы свободу от э, предметов. Музыка и живопись, оно как бы дает мне вдохновение и полет фантазии, и действительно хочется работать и делать новые выставки. Мне очень нравится колористика ее, абстрактных полотен, вот, в которых присутствует очень много цвета. Очі насичені яркі картини. Вот. Композиційно, правильно, грамотно выстроена, чувствуется рука мастера. Виставка розпочала свою роботу з 15 вересня і триватиме до 15 жовтня за адресою вулиця Ривуцького, 6. Мені дуже подобається морська тематика і батькові вот, цвіти. А морська мені дуже подобається перегоручне емаль, особливий стиль. Наверное, письма. Мне понравились вот картины на украинскую тематику. Вот одна картина прекрасная, он вот вторая. Они так душевно сделаны. Я предложил нарисовать нашу на, на, квартиру Натальи Павловны. Она у нас ну, духотворенная всегда. Картины все очень интересные, и каждая интересна по-своему. Но мне очень понравилась восточная тематика. Я увлекаюсь востоком, мне интересны направления такие, как йога, юрведа плетения всевозможные индийские, то есть весь Восток. И вот поэтому меня заинтересовала тематика китайская, очень красивые китайские эскизы на китайские костюмы.